Общественная палата Коми обратила внимание на жалобы, которые поступают от автолюбителей. Они сетуют на дефекты дорожного покрытия на Ухтинской трассе в районе Нижнего Чова. Пока повышенной аварийности именно на этом участке не наблюдается. Однако на асфальте уже есть признаки колеи. Сыктывкарцы опасаются, что к весне покрытие продавится еще сильнее. Ольга Коняева разбиралась в ситуации. Точка отсчета стала ДТП со скорой помощью, унесшей жизни 2 человек. Авария случилась в январе этого года. Одной из сопутствующих причин трагедии эксперты признали дорожную колею глубиной до 6 сантиметров. Тогда ГИБДД Коми обвинила столичную мэрию в несоблюдении требований по содержанию дорог. За злополучную колею администрация Сыктывкара заплатила штраф 300 тысяч рублей. Кроме того, 8 миллионов город потратил на экстренные работы по срезке колейности. Более 100 миллионов рублей ушло на летний ремонт 10-километрового участка дороги, пришедшего в негодность. Колейность – это дефект дорожного покрытия, который возникает из-за большой нагрузки на полотно и стирания асфальта шипованной резиной, просадки нижних слоев дорожной одежды. Подрядчик, отвечающий за содержание трассы, должен отслеживать подобные дефекты и вовремя устранять недостатки. Предельно допустимое значение для автомобильных дорог общего пользования – это от 20 до 40 миллиметров. То есть в случае, если значение превышает данные показатели, то, соответственно, необходимо принимать меры по их устранению, по устранению колейности. Основным и правильным мероприятием – это фрезерование существующего покрытия и устройство нового. Сейчас на колее в районе Нижнего Чова углубления небольшие, но общественность встревожена. К весне картина, скорее всего, будет печальной. Дорога из Эжи в Сыктывкар в рейтинге ГИБДД самая загруженная по республике. И это сказывается на аварийности. Если же дожидаться, когда эта колея будет такой, как была она в прошлом году, это значит, мы будем опять же сидеть и вздрагивать от того, что люди будут гибнуть. Я думаю, что дорожники должны в этой части быть уже более умными и устранять колейность своевременно. В столичной мэрии о проблеме знают. Говорят, что на ремонт всей дороги до Эжи в этом году просто не хватило средств. Сама колея пока соответствует допустимым нормам эксплуатации трассы. Так что пока ограничиваются простыми мерами предосторожности. Там стоит знак ограничения 40 километров на этом участке. И, соответственно, более тщательно подходим в рамках содержания, подсыпка в зимний период песчано-соляной смесью. Ну и как контролируем. Претензии к содержанию дорог есть и у автоинспекции Коми. За 10 месяцев этого года в адрес подрядчиков, обслуживающих только столичные улицы, вынесено 250 предписаний. За последний месяц так называемую в народе долину смерти не всегда вовремя обрабатывали противогололедными средствами. Если говорить про автодорогу Сыктывкар-Эжва, вынесено более 5 предписаний на устранение содержания в зимний период. В настоящее время одно должностное лицо не исполнило данное предписание, и данный административный материал направлен в суд для принятия решения. Исправлять колейность дороги можно только летом. Мало ее просто срезать. После фрезеровки обязательно нужно уложить верхний слой. После -5 такие работы не делают. Избавляться от фактора аварийности, видимо, снова придется в экстренном порядке. Ольга Коняева, Алексей Паршуков, Павел Фетисов, телеканал Юрган, Сыктывкар.